Здравствуйте, дорогие зрители. Снова я надумался сделать видео такое маленькое, короткометражное. На улице, как смотрим, зима, да, зима. Ну и в принципе машина не ломается. Я думаю, нету что и записать. А есть такая, столкнулся с такой проблемкой. В общем, дома у меня отопление. Я когда-то сам паял его. И сделал я, поставил чугунные батареи. Старые у меня были батарейки, я их переделал и перепаял на полипропилен. Ну, в принципе, сейчас так чуть-чуть покажу. Ну, вот так вот, в принципе, такого плана. Я сделал их так. Вот все, как обычная евро типа батарейка. Тут экраник у меня стоит, тут можно закрыть ее. А тут кран Маевская. Вот все, кран Маевского стоит. И батарейка уже сколько времени проходит, там батарея все равно горячая, держит, в общем, долго. И, в принципе, минут, наверное, 10, а мы и того нет, как нагревается, только включается котел, нагревается вся хата. Ну, вот у меня стоит вот там батарея тоже. В общем, всего батарей у меня 1, 2, 3, 4, 5 батарей и теплый пол в туалете и в кухне. Ну и примерно я посчитал, как в интернете прочитал, получается в одной батарее примерно 1,5 литра. Ну всего где-то я посчитал, получается у меня 66 литров, ну плюс-минус литров 70 вместительности воды. Ну, в общем, с чем я столкнулся? Столкнулся с такой проблемой. В принципе, ну как, проблема не проблема, но каждый год я постоянно, в начале зимы я все время делаю ревизию, спускаю на 0 давление в системе, ну и накачиваю расширительный бачок, воздух на 1,5 бара. Там на самом расширителе в котле написано 1,5 бара накачать. Ну и накачиваю я насосом, проверяю, в принципе, и в прошлом году я уже почти конец зимы было, начало тоже у меня, в общем, стравливать, ушел, воздух из этой вот расширительного бачка. Я подкачал, и из золотника начало, в общем, воздух выходить, и не держит сам золотник. Давай пробовать я той золотник выкручивать, не получается, я его обломал, плечи пообламывал там, и пришлось мне котел снимать. Уже думал, может и расширительный бачок придется менять. Ну, в общем, дошло до того, что я тоненьким сверлом, я не помню там насколько, это уже год назад было. Я высверлил его, и, вроде бы так резьбу я не сильно так не покорежил, но заменил я. Золотник поставил, начал все нормально. Накачал, и, в принципе, было все хорошо. Говорю то, что как надо было все равно снимать котел, потому что он так стоит, под стенку практически упирается цей золотник, и нельзя даже обычно колпачком открутить цей золотник, невозможно даже, рука туда не влазит. Ну и в принципе я год так проработаю. В начале этой зимы я Тарасама сделал ревизию, проверил, смотрю, там где-то, наверное, до 1 атмосферы было, не знаю, почему оно уходит, в общем, наверное, золотники такие, неважно. Может, я думаю, если бы дырка была в расширителе, так оно бы сразу ушло. В общем, не будем на это заострять внимание, не знаю. Подкачал я нормально все обратно в начале зимы. И, в принципе, все работало. И буквально, наверное, неделю назад встаю с утра, в хате 16 градусов, на котел, пошел, отсекся, и давления нету. Я раз добавил, все нормально, запустился котел, все, мы натопили, обратно через день прихожу с работы, клац обратно котел, выключу, да что такое, утечка какая-то. Нету, утечки, нигде ничего не капает. Наверное, я часа 4, я оставил, котел не работал. И я наново накачал, проверил я в расширительном бачке воздух, обратно, там 0, ни с того ни с сего 0. Я обратно золотник цей выкручивать, и он у меня обратно там, завис,
не могу его открутить, клацался. Но я, в принципе, система была заполнена, показывала это там до атмосферы почти было. У меня котел работает включается котел при 1,3. 1,3 тогда котел включается и работает. Ну, у меня там давление или 1 атмосфера, или 1,1 остался. Ну, в принципе, я же говорю, 4 часа где-то примерно, может часов 5 я специально подождал, так чтобы не сильно, в принципе, холодно, градусов, наверное, 17, наверное, было. В хате подождал, посмотрел везде по батареям, нигде утечки нету, ни воды, ничего. Потому что когда если отопление топится, если вдруг даже малейшая какая-то там слезинка есть, она высыхает сразу или не видно будет. И, в принципе, я же говорю, подождал столько времени, котел не работал. И воды нигде я не обнаружил, нигде ничего, утечки никакой нету. Ну, в общем, я так понял, что расширительный бачок мне все равно доканывает меня. В общем, как я вышел из ситуации? Из ситуации я расскажу сейчас, покажу. Сейчас. Ну, в общем, вот он мой котел. Тибериус. Он у меня уже, наверное, больше 5 год уже точно. В общем, тут показано электронное все. Зима-лето, отопление, температура, и горячая вода. Я, в принципе, все, у меня проводочек я вывел на электронный датчик. По комнате он меня показывает, температуру и сам включается. В общем, сам котел, сейчас получится, залезу в него внутрь туда. Вот там находится расширительный бачок. Вот он там золотник. Как видите, нет. Вот я руку засунул, а прокрутить, реально не могу я прокрутить ничего. Пальцами. Вот сорвать колпачок сорвал. Вот смотрите. Так хорошо видно. Сейчас. Так, колпачок сорвал, вот он золотничок. В общем, его с ним поработать, не получается никак. И он так под уклоном, вот туда идет в стенку, сюда начинается упираться. И, в общем, я думаю, там уже резьба внутри плохая. И то, золотник нормально не держит. Что будем делать? Я, первоначально сейчас я придумал, что пошел на базар и купил самовар, да, можно сказать. Купил вот такую штучку. Такая штучка, она идет, я просто походил по всем там автомобильным этим и зашел там, где газельки, запчасти газельки. И там такая штучка продается, стоит 40 гривен она. Вкручивается она во второе колесо в газельке. Получается, вкрутил золотник, и выводишь до первого колеса. И он гибкий, армированный. И получается, мы сюда вкручиваем золотник в расширительный бачок. Он в стенку у нас никуда не упрется. Он будет гибкий вот так вот. Уже. А тут, даже если он тут будет травить воздух на золотнике, на расширительном бачке, тут все клад закрывается. И тут у нас дополнительный золотничок. Мы откручиваем тут это все, и все у нас рядом, все красиво. Сейчас откручу я. Все. Все рядом красивенько, мы спокойно меняем, подкачиваем, и уже он будет буквально, если вот так вот я его сделаю, то он будет, я думаю, где-то выглядывать, так и уже удобно будет. В общем, вот таким способом попробую, что получится. Первоначально треба по-любому скинуть давление из затопления, закрутить эту штуку, накачать, и, в принципе, все, и обратно заполняем систему и посмотрим, как будет работать. В общем, сам такое придумал, не знаю, получится, нет, но я думаю, должно получиться. В общем, сейчас посмотрим, что получится. Так, вот и все. Котел запустился. Там у меня давление, оно на модометре. Сейчас получается 1. Накачал я 1,5. 1,5, и он у меня запустился.
Може там воздух где был, ну, пока прогнал, 1,5 я нагнал, винклад запустился, прогнал воздух, и все, это уже пошел работать он. Смотрите, в общем, вот так вот я вышел из ситуации, накачал 1,5 бара. Вот смотрите, какая картиночка тут теперь. Вот, все удобненько, смотрите, туда не надо залазить, ничего не надо никуда. Все тут рядом, все прекрасно, все. Я сам довольный. Вот смотрите, раз. Куда надо, оно и не видно его, взял, открутил, подкачал, там на 12. Ключик у меня был такой вот, обломыш такой был, кривой. Я им клац, забульбенил. Все працюет, мне ж душа радуется, что как-то сам чуть-чуть придумал, ну не знаю, я в принципе в интернете не смотрел, обычным насосом, вот я накачиваю, как напомню, стравить надо воду, ну может кто не знает, кто знает, стравить воду надо, потом что, накачиваем 1,5 бара и накачиваем насосом, проверяем манометром. У меня обычный манометр, вот такой манометр у меня обычный. Вот даже тут и осталось у меня сколько тут. А нет, это что-то не то я делал уже. Не знаю, разбился. Ну, короче, вот таким манометром 1,5 бара накачал я. И вышел из такой ситуации. Может, у кого проблема такая, я не знаю. Я думал уже все, ничего не получается. Даже если, смотрите, вот так вот поменял. Может, говорю, повторюсь еще, может в интернете где-то у кого-то есть. Я, по крайней мере, нигде не нашел. Не то, что не нашел, я даже и не искал. Сам как-то посидел, подумал и вышел так вот из такой ситуации, что даже если золотник там обломался, купляем переходник из газельки со внутреннего колеса, подкачку, там их длинная шлангочка есть, короткая и металлические есть переходники. Но мне металлические не подошли, длинный не нужен, а вот это такой вариант нормальный. И это, если вдруг даже у вас пробита груша в самой вакууме, в самом там, поняли, в вакууме, то просто-напросто берем, откручиваем, заглушиваем его, там, где он подключается до него отопление, заглушиваем, выводим в отопление отдельно выход на дополнительный бачок расширительный, купляете на 10 литров, такой самый оптимальный вариант, и все, и решение у вас решено, так что делайте, как говорю, я повторяюсь, своими руками. В общем так, до скорых встреч, всем удачи, хорошего настроения, тепла в семью и вообще ждем тепла и погоды теплой. Как-то уже трошки приелось нам. Конечно, это зима уже, хочется тепла и уюта. Все, всем удачи.